Хоть бы что сказал. Ну, просто когда у тебя друзья на всех автомобилях хотят большую цену, у нас есть свой грузовик. Типа мотор газоновский, почему бы и нет? Знаешь, удобно, когда у тебя такая универсальная машина, как бы, и в гонках участвует, и вместо грузовика. Хоть и категория на грузовик у меня есть. У меня тоже. Короче, спортивные разработки. Солик с большими диффузорами. Теперь это... Ого. Сегодня вечером поеду, если сцепление сделаю. Ты его сегодня хочешь ставить? Ну, может, так проверить, да. А цепу что делать? Залить тормозухи, прокачать чуть-чуть и ехать. Да. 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 Потому что по-другому нельзя. Так, ну ладно. Что тебе надо? Короче, таймник камеры вообще. У нас тут, короче, все на газонах ездят. Чик, чик. Короче, кинули мы уже 402 мотор, потому что V8 не валит. Не валит V8. Говорят, деды, не валит 8, Колян. Говорит, 402 мотор поярче будет. Газели, видел на 95 как вылетали 402, ты что? Оказывается, грузовые перевозки недорого, ребята. С комфортом, с дрифтом, все как надо. Что там, Коля? Я чикнул, все потухло. Она плохо клейму отдел. Подожди. А ну, открой. Ручек нету. А я только проворачиваю на класс и тухнет. Все. Клейму одень. Да, где-то идет. Да. Пол меня же заводит. Пока не едешь. Короче, ой, стой. Сейчас, короче, едем уже, погрузили мы мотор. Сняли с КГБшной Волги аккум. Вот. В принципе, все нормально. Теперь Волга у нас В12. Что-то не едет, что-то не едет. Да, кстати, 12 видно получается. Да. Если он сейчас не будет раздавать. Ну, он может. Сейчас мотор такой. Денчик, давай, доживу! Ух ты! Ух, ё! Ты шо? Меня ты это... Это можно аварийку не врубать. Ну, не знаю. Зачем? Что, обдолбался, да? Как всегда.
Мне кажется, у тебя бензина нету. Ну так, Вот видишь, мы даже рядом с Волгой проехались, а уже у нас бензин закончился. Ты видел? Ты видел? Он просто настолько быстро проехал, что я даже не успел рассмотреть, кто это и что это. Бля, меня что-то совсем все вкусно становится. Типа мы... Я бы такой, чтобы выкинуть мотор в гараже, погнать Волгу на солнечный. Не надо нам ее в гараже, чтобы стояла. Ты смотри, Алло. Тут гоняться, типа, предлагаю. давай, Денчик. Ну, блин, Вин Дизель. Сука. Ого-го-го! Что это такое? Все максимально в шоке. Что это происходит? Ау! Что это было? Я не знаю, походу, от него что-то или сырье. Какая-то попала просто. Мне кажется, это отвалился кусок засохшего никакого, я смотрю, да? Может, колено уже Волга разваливается? Может. Она этого раньше не делала. Ну, тут она уже кардинально решила, типа. Мне обидно то, что это меня прилетело. Да. Что случилось? Работает, да? Или нет? Моргали или нет? Нет. Я думаю, что контент на шанс заехать уже пожечь резину немножко, по-моему, с мотором, это было бы эффектно. Да тут давай сейчас от начала. Подожди, Колян. Не-не-не. Отъедьте назад чуть-чуть. И такую ты понял? Нормально, тут хватит. Сцепление сильно большое, жопа загруженная. Ты понял? Колян, она не потащит. Сильно понял? Сильно большой этот, короче.
Не-не-не, Колян, передние колеса просто сунет и все. Ну ладно. Так. Ну как, заносим его, сразу и ставим. Да. А я могу вставать. Подложим сейчас, а никуда не нужно. Вот сюда куда доскочим. Все. Отличные грузовые перевозки. Капитан, мы сели на мель. Мы очень сели на мель. Ну, это было... Я думаю, на этом можно закончить сезон.